пожалуйста. Давай, раз, два, три. Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад. Отходим, давайте шажочек назад. Ничего. Чуть-чуть назад, чуть-чуть. Он уже был? Да. Два, три. Давай. Где там твоя ручка? Потерялась, давай. Раз, два, три. Два, Три. чуть-чуть назад, чуть-чуть зайти. Давай. Раз, два, три. Здорово, да? Три. Так, молодцы, да? Мать, ручки замерзли, как рукавицы, давай оденем. Какой красивый. Сейчас рано, рано, еще там некуда, вот,